Духается вперед. И сейчас э, уже ликуются люди препаратами так называемого третьего поколения, то есть препаратами прямой ДИ, которые в мире стоят, скажем, в Штатах стоят 120 тысяч. В проекте бюджета МОЗГ на 2016 год выделено всего лишь 6 миллионов для больных с первичным, для детей больных с рожденным первичным иммунодефицитом. Этого финансирования хватает всего лишь 20, для 20 процентов э, деток с данным диагнозом, в то время как 80% остаются вообще без финансирования, без лечения, в результате чего, естественно, становятся инвалидами э, тяжелых групп, ну и, конечно, бывают случаи смертности. Если бюджет МОЗ будет принят в таком виде, как сейчас, э, то только 36% новорожденных будут охвачены скринингом на такие распространенные, опять же, орфанные заболевания, как фенилкетонурию, гипотиреоз и муковисцидоз. Это означает, что сотни детей останутся без правильного диагноза, естественно, без соответственного своевременного лечения, которое повлечет за собой глубокую инвалидность в Европе мы стоим на втором месте по распространению онкологии. К сожалению, же говорили, наверное, и Кабинет министров, и Минздрав наш, и Минфин, они считают, что если получил онкологию, то нам все равно какая цифра будет стоять за закупку препаратов, потому что мы все обречены. Я очень хочу обратиться к людям, которые сидят сзади в, в кабинетах, чтобы они знали, что рак – это не приговор, это такое же хроническое заболевание, как и представители здесь рядом стоящие, только если у них будет адекватное лечение в первой и второй линии. Да, люди, более того, цифры занижены, очень занижены, потому что человек, который понимает вдруг, что у него что-то злокачественное, он даже не хочет идти становиться на учет и лечиться, потому что он знает, что финансирование будет, он не хочет отягощать кошельки своих семей и быть таким, что называется, тягарем. Мы отправляем в суде листа, у нас навряд ли кто-то выйдет, а мы не очень Мы очень ожидаем, мы В принципі, сподіваємося, що пані Ресько нас побачить, і почує так. А, от і а, що міністерство фінансів України дослухається до міністерства охорони здоров'я до пацієнтів, виділить 8 мільярдів гривень на лікування важких захворювань в Україні. Дякую. Ваших областей вже всі були в місті атакувати.